Созвездие Льва. 10 часов 5 минут в Москве. И, как Все мы и неправильно обещали... говоришь. Надо говорить «салю». Салю. Хорошо, скажу так, без проблем. А Да. насчет 10 часов 05 минут, честно говоря, я боюсь, что я по-французски не сдюжу сразу же так вот. А у нас есть переводчик, панталыку, да. нам все помогут. Да, друзья, как мы и обещали, у нас в гостях актер и режиссер Дэнни Вун, актриса Лоранс Арне. Здравствуйте, рады очень вас видеть. Доброе утро. Бонжур. Подайте голос, пожалуйста, а то люди нам не поверят. Да, друзья, фильм называется «От семьи не убежишь». Совсем скоро в российском прокате. Очень удачно, мне кажется, мы обсуждали тему семейной любви в предыдущие полчаса. Вот давай спросим вот у замечательная, наших гостей. комедия. Во Франции есть какая-то система разговора взрослых с детьми о семейных ценностях, о семье, о том, какой должен быть уклад семейный? Nous présentons Dany Boon, nous présentons l'actrice Laurent Arnay, et justement c'est la famille, petite famille, qui va être diffusée aujourd'hui en première en Russie. Oui. Et la question que nous avons discutée ce matin en France, est-ce que les parents et les enfants abordent les sujets des valeurs familiales en famille? So, oui. Est-ce que non? Oui, le film parle de la famille. C'est une comédie sur le fait qu'on reste toujours les enfants de ses parents et que on a souvent honte de ses parents. Voilà. Да, эта комедия, этот фильм, он как раз говорит о взаимоотношениях детей со своими родителями и говорит о том, что мы всегда остаемся детьми своих родителей, и иногда бывает так, что мы стыдимся своих родителей. А в школе что-то рассказывают во французских школах, в университетах о том, как нужно в семье, какой уклад укладывать, как мы сегодня говорим. Est-ce que dans des écoles françaises, dans des universités, est-ce qu'on parle souvent à des enfants, on raconte quelles sont les valeurs, quelles sont les traditions qu'il faut conserver, qu'il faut garder? Qu'est-ce qu'on dit aux enfants, aux étudiants? Non, de moins en moins, malheureusement, parce qu'il n'y a plus d'éducation civique à l'école, donc ça se transmet plutôt à la famille, dans la maison, quoi, dans la famille, à l'école, non, c'est pas trop... Все меньше и меньше, потому что сейчас такие вопросы скорее обсуждаются в кругу семьи. Это вопрос семейных ценностей, и, к сожалению. Parce que ici c'est comme ça, c'est ça. En Russie, c'est à l'école qu'on garde les valeurs familiales du respect de ses parents et tout ça, c'est ça? Сейчас я должна сделать. Потому что в России это по-другому. О, хорошо. Потому что в России это по-другому. Именно школа, именно университет несет вот эту ценность о том, что нужно уважать родителей, потому что во Франции не совсем так. Ну хорошо, перейдем к фильму. К фильму «От семьи не убежишь». Я так понимаю, что главные герои этого фильма занимаются современным дизайном. Вы теперь оба наверняка специалисты в этой области. Вы обсуждали свадьбу принца Гарри? Nous passons au film La Petite Famille, où nous voyons que les protagonistes sont des designers, donc vous y connaissez très bien, vous êtes des maîtres dans ce domaine-là. Est-ce que vous avez discuté, demande madame, le mariage de Prince Harry? Ah, là, est-ce qu'on a... non, on n'a pas regardé. Il s'est marié? Non. Si, c'était samedi. Non, il s'est pas marié. Нет, он не женился, это был в субботу. Non. Хорошо, это всеобщий фейк. C'est juste un fake. Tout le monde. Vous avez suivi ça ici, c'est ça? И вы вот за этим следили здесь, в России? Конечно. У нас работа такая Bien sûr, в c'est notre России. travail, c'est notre boulot en Russie. C'est vrai, en Russie, vous avez suivi ça? Именно в России, vous следили? Sorte de nostalgie de l'époque du tsar, c'est ça un petit peu, non? Такая ностальгия по царскому времени, по той эпохе. Нет, просто там платья, знаменитости, дизайнеры, и, в общем, поэтому все следили, а нам приходилось тоже. Parce qu'il y a des robes des robes. par des oui, c'est ça. hautes Oui, mais couturiers. qu'est-ce que... Moi, je comprends pas. Moi, je comprends pas l'engouement qu'il peut y avoir pour ces mariages princiers. Ça fait du bien aux gens. Я не понимаю, почему люди могут так много внимания уделять вот этим свадьбам королевских особ. Je suis le divorce, moi, plutôt. Je regarde le divorce. Я предпочитаю, когда развод. Смотрю, когда развод. Все в редакции «Серебряного дождя» спросили, женаты ли вы. Вы должны ответить.
Toute la rédaction de notre chaîne a demandé si vous êtes marié. Si vous êtes bien marié, vous devez répondre. Да? Oui, je suis marié, ouais. Да, я женат. Черт, девчонки, нет шансов. 15 лет. А ben, les filles, il n'y a pas de chance. Ah, oui, mais je peux divorcer. Но я могу развестись. Отлично. Ça, c'est parfait. Девчонки, есть шансы. Да, les filles, il y a des chances. Donc, Давайте про фильм. ça va В diffuser. Давайте я фильме... просто про дизайнеров спросил, почему. да. Потому что я читал, что Дэнни Бун сам, можно сказать, конструировал вот эти вот объекты дизайна, эти стулья, еще что-то. Это правда или нет? Moi, j'ai lu dans la presse comme quoi Danny Boone aurait conçu ces objets qui sont présents dans le film. Est-ce vrai ou non? Oui, je les ai dessinés, mais j'ai fait une école de dessin. Да, действительно, я их нарисовал сам, потому что я учился в школе рисования, да. Et j'ai fait une école de dessin animé, et j'avais même rencontré quand j'étais étudiant un grand dessinateur russe qui était venu à l'école. И да, я изучал даже анимацию, и когда я был студентом в этой школе, я даже встречался с очень известным русским аниматором, рисовальщиком. Сейчас я вспомню, как его зовут. Я уже не помню, как его зовут. Heureusement pour nous, il n'a pas percé dans le design. К счастью для... Les meubles sont pas du tout confortables. Но, к счастью для нас, он не получил большой карьеры, не сделал в дизайне, потому что мебель действительно очень неудобная в фильме, которая... Ну, а про семейные ценности. В фильме главный герой как бы не очень близок со своей семьей, но потом это решение меняет. Revenons toujours aux valeurs familiales dans le film. Le héros principal, le protagoniste, n'est pas très proche à sa famille, mais ensuite il change de son attitude. Comment ça se fait? Oui, c'est une manière de dire que c'est important de ne pas oublier d'où on vient, de ne pas oublier effectivement ses racines. Surtout, ça montre le portrait d'un personnage qui part de rien, qui pense que pour réussir, il doit cacher ses origines modestes. Et en fait, pas du tout. C'est l'inverse. C'est qu'est-ce qu'on fait, qu'est-ce qu'on sacrifie pour obtenir pour posséder, en fait. Voilà, en pensant que c'est ça le bonheur. Но никогда не надо забывать, откуда ты родом, никогда не забывать своих корней, и никогда нельзя говорить, что если я как бы был никем, то я должен прятать свои корни, прятать то, откуда я вышел. Никогда нельзя делать таких жертв, никогда нельзя забывать и отрекаться от родителей. А вас как-то беспокоит эта тема? Потому что, не первый раз уже поднимается. Est-ce que ce sujet vous préoccupe réellement? Parce que c'est pas la première fois que vous abordez ce thème, ce sujet. Bon, c'est un sujet qui est quand même qui parle à tout le monde. Le besoin de prendre ses distances avec sa famille et de déconnecter pour savoir qui on est vraiment et revenir avec une vraie identité qui est indépendante du moule dans lequel on a grandi. Donc du coup, je pense que surtout aujourd'hui où on a besoin on est dans une époque où on parle d'épanouissement personnel, développement personnel et tout ça, et donc du coup il y a besoin à mon avis de cette séparation pour savoir qui on est, besoin d'identité. Но эта тема интересна, потому что в какой-то момент времени необходимо действительно установить дистанцию с семьей, оторваться в какой-то момент от нее, чтобы понять, кто ты есть на самом деле, какова твоя идентичность, что ты из себя представляешь. На какой-то момент нужно оторваться, потому что сейчас во всем обществе очень много говорят о личном развитии, о личном расцвете, о какой-то индивидуальности. То есть поэтому необходимо вот этот момент разделения, отделения, чтобы потом вернуться и понять, чего ты действительно достиг в этой жизни. А у меня вопрос к Лоранс. Я по трейлеру видел, что там есть момент в фильме, где ее героине приходится выучить довольно много сленговых молодежных словечек, потому что, соответственно, главный герой впадает в детство в каком-то смысле, становится там практически 17-летним на этом уровне развития. И я хотел узнать, вот эти словечки употребляет ли Лоранс после этого в бытовой своей жизни, которые переведены на русский, кстати, замечательно, там всякий зашквар, можно услышать и все что угодно, абсолютно. J'ai vu dans un film, il y avait un épisode où Laurence, votre héroïne, elle apprend pour l'amour à l'égard de son mari qui a l'âge mental de 17 ans, qui est revenu à sa jeunesse. Vous apprenez plein de mots slang, plein de mots de jeunes pour essayer d'être à son niveau, pour le comprendre, pour l'aimer. Est-ce que après le tournage, vous avez utilisé ces mêmes mots dans votre vie? Oui, j'ai complètement régressé. Я абсолютно, у меня регресс произошел, я полностью спустилась вниз. Mais j'aimais beaucoup ça dans le film, justement, ce qu'on est prêt à faire par amour.
alors que c'est un couple qu'on n'aime pas spécialement et on ne croit pas trop en leur amour. On trouve que c'est un couple un peu d'intérêt, comme on dit. Et en fait, il y a une vraie déclaration d'amour dans sa démarche à elle d'aller se reconnecter à lui par la régression, entre guillemets, quoi. Но на самом деле это действительно было очень интересно, потому что там речь идет действительно о любви, которая проходит испытания трудностями. Сначала все считали, что это семья, которая создана на основе каких-то общих интересов, там нет любви, но на самом деле вот эта сцена, она помогает им действительно подтвердить свою любовь и понять, что они действительно любят друг друга. Лоранс, а вы много спорили с Дэнни на съемочной площадке? Вообще он режиссер такой, признайтесь честно, тиран и деспот, диктатор или на самом деле не совсем? Est-ce que vous êtes disputé beaucoup avec Denis sur le plateau de tournage? Est-ce que comme réalisateur, est-ce qu'il est tyran? Est-ce qu'il est dictateur? Non, absolument pas. C'était le deuxième film qu'on faisait ensemble d'ailleurs. Абсолютно нет, потому что это второй фильм, на котором мы работаем вместе. Non, sinon, Но больше я вам ничего не скажу. Non, justement, il est très, très ouvert sur les propositions et il n'y a pas de stress. On s'amuse, quoi. On est tous partenaires et c'est un vrai échange. Et Danny, il considère son métier et la vie comme ça, donc du coup, il le transmet sur le plateau et c'est génial à vivre, quoi, pour les acteurs et même pour toute l'équipe technique. Абсолютно нет, никакого стресса нет, мы все время обсуждали, мы постоянно обменивались какими-то мнениями. Для Дени это обычная жизнь, он пытается всех вовлечь в общее дело, и это абсолютно гениальное. Alors j'ai retrouvé le nom quand j'ai fait l'école de dessin, du réalisateur russe qui est venu dans l'école pour nous présenter Dessinateur son russe. Le dessinateur qui fait des dessins animés. Я нашел, как зовут этого русского рисовальщика, режиссера. Юрий Норштейн. Юрий Норштейн, О, но это конечно. был, да, мэтр. Ouais, il a fait le petit hérisson dans la brume. Да, он сделал «Ежик в тумане». Да. Да. Если бы сказали «Ежик в тумане», Мы бы мы бы сразу J'ai eu сразу... la chance de le rencontrer. Je l'ai rencontré quand j'étais étudiant. Il est venu dans mon école en Мне Belgique. действительно повезло, потому что когда я учился в художественной школе в Бельгии, я его видел, я с ним встречалась. Слушайте, а «Ежика в тумане» знают во Франции, в Бельгии? Est-ce qu'en France, en Non, Belgique... c'était pas en France, c'était en Belgique. Non, en France, en Belgique, est-ce qu'on connaît le hérisson dans le brouillard? Oui, bien sûr. Leur brume. Да, Tu connais ça конечно, aussi? конечно, да. C'est très connu, Yuri Nordstein. Да, конечно, это- Ces films sont. Et aussi un autre film sur le manteau, un truc tiré de Gogol. И «Шинель», видимо, Qu'il a да, fait, этот фильм, да, по Гоголю. Гоголю, точно, Ouais. очень известный. «Ежик в тумане», fait en да, dessin и animé. Лоранс, и Дени подтверждают, очень хорошо известно, знают. Oui, bien sûr. Ouais. Да, Класс. конечно. Слушайте, еще я хотел задать вопрос одного из представителей старшего поколения. В фильме играет не кто-нибудь, а Пьер Ришар. Это, кстати, я расскажу нашим слушателям, тоже такая одна из ниточек, которая связывает картину «От семьи не убежишь» с классическими комедиями французскими, на которых мы все росли. А каково работать, хотел у Дени спросить, с Пьером Ришаром? Первый ли это был у них опыт сотрудничества или уже не Ришар, первый? ouais, bah oui. Да. Oui, la très génération, connu, c'est- la génération des parents est interprétée dans le rôle de Pierre Richard. Est-ce que, et pour nous qui avons grandi avec des comédies classiques françaises ici en Russie, donc c'est un lien, c'est un petit pont, une petite passerelle Oui, c'est entre vrai. cela. Qu'en est-il votre relation avec Pierre Avec Richard? Pierre. Est-ce que vous avez collaboré avec lui pour la première fois ou Oui. comment est-il? En fait, oui, c'est la première fois que je tournais avec lui. Et il a pas d'âge en fait. Il a 82 ans, 83 ans. Mais il est comme un enfant, quoi. Et j'étais très heureux de tourner avec lui et effectivement, nous aussi, on a grandi avec Pierre Richard, comme ici en Russie. C'est vrai qu'il est très connu ici. Et c'est un être absolument merveilleux qui n'a qu'une seule envie, c'est de faire rire, et donc il a pas d'âge. C'est un enfant. Ну, это был первый наш опыт сотрудничества. Это человек, у которого абсолютно нет возраста. Ему 82-83 года, но он остался ребенком. И я был очень счастлив с ним работать, потому что мы тоже, когда были детьми, мы выросли именно на фильмах Пьера Ришара. И сейчас это абсолютно удивительный человек. Его единственное желание, его единственное стремление – это заставить людей смеяться. Мы сегодня узнали, нам рассказали, что Дени, среди прочего, еще и был продюсером фильма, который тоже вот-вот выходит, который называется «Эскобар». Почему такой выбор?
Donc nous venons d'apprendre quand nous nous sommes préparés à l'émission que vous aussi vous avez été le producteur exécutif du film sur Pablo Escobar. Oui. Sur lequel... Parce que j'étais à l'origine du projet en fait. Suite à un documentaire qu'on a vu avec mon associé américain, on a développé ce film pour le faire avec Javier Bardem qui rêvait de jouer Escobar. Et quand on voit le film, c'est vrai qu'il a la tête d'Escobar. Il est très impressionnant dans le rôle. Потому что этот проект именно я предложил после того, как посмотрел один документальный фильм, и я предложил ему своему партнеру американскому, что предложил ему сделать художественный фильм, и вот в главной роли исполняет Хавьер Бардем, и он действительно как копия Эскобара, и сам Хавьер Бардем мечтал в свое время сыграть роль Эскобара. Parce que moi j'aime avant tout c'est formidable de faire des films, mais ce qui est la base, c'est l'écriture, et c'est raconter des histoires, et que ce soit comme j'étais content de le faire comme producteur aux États-Unis, mais enfin j'adore suivre des projets et développer l'écriture, c'est un truc qui me passionne, c'est la base de tout, quoi. Но что я больше всего люблю и очень люблю это занятие, это писать сценарии, создавать какие-то заметки, потому что до того, как вы делаете фильм, самое главное это сделать хороший сценарий. Это то, чем я занимался и в Соединенных Штатах, и это то занятие именно написание сценариев, которое я очень люблю и считаю, что это важно. А какие сценарии легче даются? Комедийных фильмов или драм? Quels sont les scénarios qui sont le plus faciles à rédiger, des comédies ou des drames? Un drame à rédiger. Non, mais enfin, aucune histoire. Que ce soit, l'histoire est la même. La comédie, c'est un drame qui est un peu poussé dans la caricature, mais ça reste un drame. Si on regarde, ça devient un drame. В принципе, это практически одно и то же, потому что комедия — это драма, которую доводит до карикатурного состояния. То есть, в принципе... Да, но хорошо шутить не каждый может. Mais tout le monde ne peut pas plaisanter bien. Oui, c'est vrai. Mais d'ailleurs, justement, quand une comédie est ratée, ça devient un drame pour tout le monde. Но действительно, когда комедия не удалась, становится драмой для всех. В том числе для ее авторов, наверное. Y compris pour les auteurs. Oui, c'est ça. Les spectateurs, les auteurs, для зрителей, для les producteurs, для продюсеров. А я бы еще вернулся к одной истории из биографии Дени. Дело в том, что он же снимался в фильме «Выйти замуж за 2 дня», в том числе в России, в Москве происходили эти съемки. И я хотел узнать, как это было, и, может быть, какая-нибудь самая забавная история комедийная, которая произошла с Дени здесь. Et moi, je voulais revenir un peu en arrière, puisque vous avez tourné dans le film Un plan parfait, oui. Et le tournage a eu lieu à Moscou. Oui. Et est-ce que vous avez quelque chose de rigolo, une scène, une histoire à nous raconter de ce tournage? En fait, le plateau, on était logé au Swiss Hotel, et le plateau était à 2 km à peu près de l'hôtel, et j'apprenais mon texte dans les embouteillages russes de moscovite. Мы жили в гостинице Swiss Hotel, а съемочная площадка была где-то в 2 километрах от гостиницы, и свои роли я учила как раз вот в московских пробках. Пока ехал, всю жизнь происходит со всеми. J'ai jamais vu autant d'embouteillages de ma vie. Je sais pas comment. Никогда в жизни таких пробок я не видел. Я не знаю, как все это происходит, как это можем пережить. Ну, как это пережить? Вот так и переживаем. Учим сценарий. Некоторые к эфирам готовятся в московских пробках. Тоже нормальная история. Il y a beaucoup de vie qui se passe dans des embouteillages. Il y a des gens qui se préparent à des émissions directes de la chaîne radio. Ouais, c'est ça, et qui écoutent la radio. C'est bon pour vous, en fait. Parce que les gens sont dans les embouteillages, ils écoutent la radio. Потому что они в пробках, люди слушают радио. Ну, как мы говорили, для кого-то комедия, для кого-то драма, да? Pour quelqu'un, c'est une comédie, pour d'autres, c'est un drame. Ouais, c'est ça, ouais. Это именно так. А Калинку долго приходилось учить? Je suis allé voir, oui. Pardon. Дени договорит сначала, да, потом следующий вопрос. Il a posé la question sur la chanson Kalinka, elle l'avait appris. Ну, танец. J'ai dansé, Я танцевал. J'ai bien dansé, hein. Долго ли пришлось учиться танцу? Вы видели, я хорошо танцевал же, да? Avez-vous mis beaucoup de temps à apprendre à danser? Oui, oui. Alors, ce qui est drôle, c'est que j'avais il y a une prof de danse russe qui est venue chez moi pour me coacher.
ко мне приходил Et comme преподаватель au début, танца, j'arrivais pas bien, elle me frappait. которая меня учила, потому что вначале, когда у меня не получалось, она просто меня била. Ouais. Et je lui disais, oh, je sais pas. Суровые Non, русские elle te учителя frappait comment, танца. toi, Elle me frappait, elle me disait, non, А, нет, comme вот, ça, да, нет, да, non, она parce que просто говорила, j'arrivais pas bien. C'est приходила très в très dur. ярость. Parce que la danse, en fait, le principe de cette danse russe, c'est que le haut est séparé du bas. Vas-y, Le haut, montre. non, le haut n'est pas, non mais je me souviens plus, mais le haut n'est pas sur le même rythme que le bas. Les jambes sont Et ça, séparées c'est du corps. comme tu danses. Но принцип этого танца довольно-таки сложный, потому что верхняя часть туловища, она существует отдельно от нижней. То есть там ритмические движения совершенно различные. Вот в этом вся У нас сложность. вся, Ритм. вообще У нас все жизнь так танцы, устроена, да, да. и вся жизнь устроена так, как эксперимент на координацию. Non, tu fais ça, tu fais des trucs avec les mains. Ah, мы C'est станцуем le по principe de полю. notre vie. Enfin, de Ah, notre d'accord, vie, c'est c'est une pas- expérience de coordination. Il faut tout le temps garder l'équilibre. Ouais. Et je me suis fait, et je suis allé quand on tournait près de l'église Sainte-Basile. Когда мы снимали у памятника Василия Блаженного у храма, Je suis allé voir dedans. Il y avait des chants magnifiques. и я внутрь зашел, и там были religieux. великолепные религиозные песнопения. Et j'ai fait comme ça pour filmer, ouais, toi. И я снимал своим Ouais. телефоном. Да. On m'a Да, viré уходите, des trucs. уходите. А мне On m'a сказали, attrapé comme Правильно, ça. конечно, То есть нечего, меня типа нечего даже наши за Donc, религиозные on peut pas ценности выносить. enregistrer en fait. за C'est шиворот ça? просто C'est interdit. схватили, вытолкали, а тут, потому что нельзя записывать эти Ça, песни. c'est interdit, c'est ça? Запрещено ведь это. Mais je savais pas. Это Я называется не знаю. самая отдельная смешная тема. история, произошедшая со мной в Москве. Меня выперли с собора Василия Блаженного. C'est да. le résumé de votre histoire, la proto à Moscou. J'ai été chassée du Самбазиль. Да. Так, вы Экскоммуни- расскажите, знаете, какой момент интересен? Вы знакомы с Эммануэлем Макроном? Est-ce que vous Лично. connaissez Emmanuel Macron? Oui, bien sûr, oui. Да, А вы конечно. сегодня- On a présenté le film à l'Élysée. Мы представляли свой фильм в Елисейском А вы дворце. знаете, что он сегодня будет в России? Est-ce que vous savez qu'il vient en Russie aujourd'hui? Oui, c'est marrant parce que quand on était au Canada pour la sortie du film, il est au Canada aussi. Да, потому что когда в Канаде мы представляли фильм, он тоже был в Канаде. А он просто за вас преследует. Мне кажется, видимо, что да, это он за вами гонится. спланированная акция. Et le А, persécute, c'est une action. Non, en fait, on se met discrètement dans l'avion, dans le fond, l'avion présidentiel pour voyager gratuitement. Нет, мы тихонько, незаметно прячемся где-то вот в отсеке нижнем президентского самолета и путешествуем вместе. Qu'est-ce que vous pensez То есть de вы Macron? такие бюджетные актеры, режиссеры. Vous êtes les acteurs et les réalisateurs qui ne coûtent pas trop. Non, je coûte rien, moi. Ничего не стоит. Donc, а что вы думаете о Макроне? Вопрос. Нет, мы просто знаем, что сегодня Эммануэль Макрон будет у нас и будет на Питерском экономическом форуме. И, соответственно, мы очень рассчитываем на какой-то диалог между Россией и Францией, который, наконец-таки, у нас начнет появляться. Вот мы думали, что вы думаете вообще по поводу взаимоотношений наших стран? Nous sommes très contents qu'Emmanuel Macron vienne en Russie. Il va participer au Forum économique de Saint-Pétersbourg et nous espérons tous qu'il y a un bon dialogue qui s'entame. entre Oui, la c'est ce Russie qu'il et la veut. Il France. veut arranger les choses, ouais. Parce que Et- c'était un peu compliqué. Потому что, да, он действительно этого же и хочет, потому что поначалу было не так просто. Как во Франции вообще к России относятся? Quelle est l'attitude en France vis-à-vis de la Russie? On est d'accord pour donner les bateaux, en fait. Les bateaux qui n'étaient pas livrés. Да, мы Ça согласны, va, чтобы вам снова отдали эти корабли. Видимо, речь о Мистрале идет. On les a là, on est venu avec. Мы их привезли с собой. Только деньги мы не отдадим. Sauf que l'argent, nous n'allons pas vous le rendre. Ah bon? Ah oui. То есть денег oui. не будет. Appelle Emmanuel. Non, mais nous, on Нет, s'occupe pas. нет, Non, mais les artistes, les artistes s'occupent pas spécialement de politique. On connaît pas, mais c'est vrai qu'on s'engage dans. Enfin, en tout cas, en France, moi, je suis assez engagé politiquement. J'ai soutenu Macron d'ailleurs. Но у нас артисты не очень участвуют в политике во Франции, но с моей стороны, я поддерживал Макрона. Отлично, вот мы все узнали. И Donc про политику узнали, и про всё. on vous Et donne про un семейную bateau, жизнь. on vous donne un bateau et vous nous rendez Gérard Depardieu. Но тогда мы вам отдаем вот эти корабли, а вы нам отдаете Жерара Депардье. А это вот вопрос, согласится ли Жерар Депардье отдаться обратно. Осталось спросить Жерара C'est Депардье. la question à poser à Gérard Depardieu, est-ce qu'il va être d'accord pour repartir? Я вообще Даже думала, даже- что вы тоже паспорта попросите. Moi aussi, j'ai pensé que vous allez demander des passeports russes. Vous aussi. Ah oui. Non. On peut. C'est vrai. Можно, да. Можно, А так конечно. можно было?
было. Я бы так перевел вопрос Дени. Дени Бун, Лоранс Арне, фильм «От семьи не убежишь». Совсем скоро в прокате в России. Спасибо большое, merci beaucoup. Надо напомнить, что 24 мая в кинотеатре «Формула кино Горизонт» можно будет увидеть премьерный показ. И в Санкт-Петербурге 25 мая в кинотеатре «Формула кино Галерея».